Было ли, когда вы не продавали какой-либо материал клиенту, например, когда он приходит за шумов М4, к примеру, материалом и говорит, хочет наклеить куда-нибудь на капот, например, и тому подобное, и этот материал ему не даст того самого вау-эффекта? В любом случае, правильная консультация начинается с того, что выявить, что вообще человек хочет сделать. Далее, какие пути он выбрал, если такие есть, допустим, сам поразобрался в вопросе, либо ему нужна помощь. Бывает такое, что он вроде пришел, есть список, задаем вопрос, что хотите делать? Он такой, капот М4. Ну, понятно, в данном случае мы пытаемся донести до него, что тот или иной материал неуместен там или там применять. И либо можно сделать гораздо проще и добиться эффекта не хуже. То есть мы за правду.